Всем привет! Сегодня мы поговорим о музыкальных функциях Nokia 5800. Преимущество смартфонов над телефонами с проприетарными операционными системами заключается в том, что если вас какая-то функция не устраивает, вы всегда можете установить стороннюю программу. Итак, сначала я покажу стандартный плеер, а потом пару альтернативных. Доступ к стандартному плееру может осуществляться тремя разными путями. Через экспресс-панель, через эту сенсорную клавишу экспресс-панели, или же через рабочий стол. И как, как бы вот здесь у нас это находится. Переходим. Итак, видим, что мы видим перед собой. Крупная обложка альбома, клавиши управления музыкой, все легко работает. Функции. Можно вот здесь выбирать всякий повтор, как говорится, в случайном порядке, и эквалайзер интересный. Помимо установленных, можно еще выбрать собственный. И вот сейчас мы его изменим, как бы, вот можно играть эквалайзерами, частотами, как хочешь. В общем, все в таком духе. Также в стандартном плеере присутствует разбивка музыки по исполнителям, альбомам, списком воспроизведения, все композиции, подкасты, жанры, композиторы и так далее. Но если вам этого недостаточно, тогда на выручку приходят установленные программы. Я пользуюсь PowerMP3. Сейчас я покажу, в чем суть этой программы. Как мы видим, здесь все примерно то же самое, только все настройки, такие как случайные воспроизведения, выведены вверх. Можно выставить рейтинги, настроение, по папкам играть. Так как телефон снабжен акселометром, видите, меняется ориентация экрана, кому как удобнее. И все в таком духе. Сейчас я перейду к следующему плееру. Мы перейдем к нему через меню. Вот музыка. Есть Folder Play, то бишь это очень простой плеер. Он позволяет играть музыку только через, как говорится, файловый менеджер. Ну, в общем, тут ничего особенно сложного нет. Вот клавиши управления и все остальное стандартное. Также я расскажу о радио. Для этого надо подключить наушники, поэтому сделаем маленький перерыв. Итак, попутно я еще сменил тему. Заходим в меню музыка. Вот выбираем радио. Итак, смотрим, что у нас есть. Вот максимум играет. Тут также можно перемещаться по каналам, сделать громкую связь или нет. Видите, довольно красиво оформлено радио, как бегут строчки. Ну, в общем, и все. В следующий раз мы расскажем о других функциях Nokia. Всем пока!